здесь? Ага, в интернете посмотрел. Значит, и ты, Машима, будешь играть в Каруту. У меня вообще-то личная жизнь, не могу я все время посвящать Каруте, но я тебя в 2 счета перегоню. А Таичи сегодня косит футбол. Замолчи, Чихая. Идем. Культурный центр Катамачи города Фучу. Зал для тренировок клуба Каруты Ширанами. Давай скорее зайдем. Стой, не сейчас. Здравствуйте! Извините. Когда читают стих, двигаться нельзя. Вон оно что! Снова запускаю запись. Как рукава мои мокрые от росы. Для тебя отдать я бы смог. Я думала, что карта лишь карточная игра, способ весело провести время. Но нет. Ох ты ж, блин! Карута — это спорт! Яркая Чихая. Строфа 3. Из кристально чистого снега. Миядзаки, а почему ты положил карточку, которую я тебе дал сюда? Доктор? Это глупо. Доктор Харада! Подождите чуть-чуть, мы разбираем его игру. Простите, доктор Харада здесь за главного. И к Каруте он относится очень серьезно. Доктор? Тот, кто громче всех кричал? Вы, ребята, играете в Каруту? Да-да! Вам здесь всегда рады! Что бы кто ни говорил, вам здесь рады! Пожалуйста, доктор. У нас каждый год проходит по 2 турнира, на которые приходит 1-2 новых игрока. А теперь у нас целых 3 сразу! Эй, Хиро, смотри, детки, у нас новые товарищи. Хиро? Хиро же! Хинаши Хиро! Итак, какой у вас уровень? Я только половину стихов выучила, они все начинаются с «пусть» и «эти». Чихая, это ведь не так. Пришли сюда даже не зная всех стихов? Здесь у нас вообще-то полноценные тренировки. Тогда почему бы тебе со мной не сыграть, Хиро? Чихая! Хиро же! Тогда давайте устроим матч Генпэй 3 на 3. Ватая, мы же продуем. Что ты такое говоришь, Таичи? Мы не проиграем. Конечно, победа будет за нами. Матч Генпэй командный. У каждой команды 50 карточек. Слушай, ты правил, что ли, не знаешь? Заткнись, Хиро. Выложи их перед собой, Машима. Значит, я за них отвечаю. Чихая, вот эти твои. Выложи их в 3 ряда. Ну, я ведь не все их знаю. И ладно. Как только разложите карточки, у вас будет 15 минут, чтобы их запомнить. Время, чтобы запомнить? Вам дается время, чтобы запомнить расположение карточек. Не сможете запомнить, у нас не будет и шанса. Естественно, расположение карточек противника тоже нужно запоминать. Запомнить все? Запомнить, где каждая из 100 карточек? Чихая, подойди-ка. Что? Я вообще ни одну не запомнила еще. В эти 15 минут мы можем делать, что захотим. Давайте выйдем и устроим совет. Первое. Чихая помнит все карточки на одно слово. Хватай эти карточки, как только услышишь первый слог, например, дождя или волн. Таких карточек 7. Остальные карточки второго слога начинаются с «этот». Машима возьмет на себя рисковые карточки, которые можно определить лишь по нескольким словам.
Например, «Туманным утром ранним» или «Ради тебя». Есть карточки, которые начинаются с одинаковых слов. Их называют рисковые карточки, потому что тебе придется угадать, какую карточку брать. Это будет твоим вызовом. Забирай карточку, как только ее назовут. Я дал тебе список большей части карточек, где требуется более одного слова. То есть мне нужно их брать с первого слова. А если я ошибусь и возьму неправильную, ты справишься. Почему он руководит? Дождь, волны длинные, прорыв, все, гляди быстрей. И зачем нам нужна стратегия? Ты ведь и один бы прекрасно справился, Ватая. Не проще ли бы было тебе сыграть без нас на своей шее? Я хотел сыграть в команде. Мы можем быть командой. Ищи! Это же была карточка одного слова. Я ведь должна была их брать. Но ты не успела. Моя карточка! Черт, не угадал. Ничего. Зато я взял то, что нужно. Но мы тронули не ту карточку, поэтому они нам отдают одну из своих. Сыграли с нулевым результатом. Я помогу тебе с рисковыми карточками. Даже если возьмешь не ту карточку, мы все равно не отстанем. И это называется командная игра? Ах ты ж скотина! Да он же нам совсем не доверяет. Доктор! Он так радуется, что взял карточку? Этот парень в очках не просто хорош. Снова забрал мою! Я в бешенстве! В другой раз не проиграю! Почему? Зачем так расстраиваться, если он настолько сильный? Чихая. Нет причин выкладываться на полную. Ватая сказал, что хотел бы, чтобы мы играли как команда, но от нас он многого и не ждал. Ничего не ждал. Дымкой стелится туман утром ранним над рекой у Кавагири. Получилось! Я взял правильную карточку, Ватая! Да сверкает чистый снег над горами Йошина. Это другая карточка про туманное утро. Тайчи, отлично! А? Слушай. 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 Ветра сильного порыв листьев дождь оставит нам. Получилось! Наконец-то взяла! Простите, доктор, вам больно? Это должно быть была карточка порыв ветра. Нет. Я не расслышал порыв. Доктор, это первый раз, когда я взяла карточку как настоящий игрок. Моя первая карточка. Зал полный опытных взрослых. А двинулась только она. Моя первая карточка. Каруто, это так здорово! То же произошло в тот раз. Я не расслаблялся и не отвлекся. Выходит, когда дело касается карточек первого слова, я ей уступаю? Какие забавные детки! Спасибо вам большое. Взяла только одну карточку. Хватит, ребята. Только 5 карточек. Хира, прости. Хира. Скажите, как вас зовут? Хотите вступить в общество Каруты? Хочу. Я Ватая Арата, шестиклассник. Ватая Арата? Он побеждал в национальном чемпионате в своем классе последние 5 лет. О? И это не все. Его имя. А он случаем не правнук божественного мастера из Фукуи, Ватай Хаджиме, который побеждал 7 лет подряд в 80-е. А вы, ребятки? Доктор! А? Совсем не могу запомнить карточки. Меня еще больше сбивает с толку, когда их много. Я ни в жизни не запомню целую 100. Правда? Но готов поспорить, хоть несколько ты запомнила как следует. Ну, вот эту карточку порыв ветра, которую я сегодня взяла. И еще есть карточка яркая чихая. Ватая сказал, что это карточка с моим именем. Ага. Ты научишься брать карточки, к которым ты больше всего привязалась быстрее, чем кто-либо. Всего в наборе 100 стихов. Представь, что это знакомство с сотней друзей. А ты, бравастик?
Ну, я самоучка. Но я буду заниматься. Буду приходить, когда смогу. В марте будет турнир. Вам стоит к нему подготовиться. Турнир? Для команды из 3 человек. Это последний турнир, в котором вы сможете поучаствовать как шестиклассники. Хочу! Да, Тайчи? Втроем мы ведь победим? Но в этом турнире мы будем играть друг против друга, а не вместе. 2 из нас должны победить. Я знаю, победа за мной. Но сможете ли вы выиграть хоть один матч? Нам нужно упорно тренироваться. Тренироваться? Тренироваться. Тренироваться! Я дома. Опаздываешь? У меня завтра пробы на рекламный ролик. Вот они мне и прикупили одежды. Правда, миленько? Ага. Мне это платье нравится. Мне тоже. Чихая самая большая фанатка своей сестрицы. Все еще мечтаешь, чтобы она стала лучшей моделью Японии? Чихая? Прости, сестрица. У меня есть кое-что еще. О? В ожидании его тело пламенем горит. О чем она думает? Не вижу проблемы. Хотя бы она нашла для себя интересное занятие. С этого ей никакой пользы. Что? Лучше уж пусть Чихая восторгается моим величием. Горный поток. Движения должны быть скупыми и резкими. Ожидание, горит, трава морская. С возвращением, папа. Мир застыл в тиши, я молю. Когда рыбак свой невод волны кинет, то всякий красу его увидит. Тормозишь, Чихая. Одинокая луна? Вечеров печально помнит, что с тобой в разлуке провела. Для тебя одного. Чихая. Слушай, Ватея. Арата. Просто Арата. Тогда я тоже буду звать тебя так. Идет? Тайчи! Арата! Что с тобой, Чихая? Ты в порядке? Арата! Тайчи! Давайте всегда вместе играть в карту! Цветов лепестки, цветов лепестки, цветов лепестки. Опавшие лепестки увядают. Да, правильно. Увядаю и слабею я. Правда? Молодец! Замечательно, Машима! Каймэйсэй, это просто класс. Что случилось? Машиму приняли в среднюю школу Каймэйсэй. Здорово, да? Но он же хотел пойти в среднюю школу при университете Шусай, раз туда можно ездить на велике. Мало найдется дураков, которые не пойдут в Каймэйсэй, если их приняли. Даже если туда 1,5 часа ехать. Тайчи, ты ведь не пойдешь в ту школу. Тогда ты не сможешь с нами играть в карту у доктора. Ты что говоришь такое? Из-за Каруты отказываться от Каймэйсэя я не буду. Тай... Арата... Тайчи сказал, что ему все равно, будем ли мы играть вместе в Каруту или нет. Такой шутник. У меня дедушка в Фукуи заболел. После выпуска я вернусь туда. Не сможем мы вечно играть в Каруту. А как там твой деда? У него что-то вроде кровоизлияния в мозг. Он все еще в больнице. Жестко. Чихая? Я не пойду. На турнир. На турнир не пойду. Чихая! Ася, где сегодня Чихая? Это все я виноват. Нет, я. Сказал же, я виноват. Все потому, что я возвращаюсь в Фукую. Придурок, не зазнавайся. Не пойду на турнир по Каруте. Я ее дольше знаю. Это я виноват. Играть в Каруту одной совсем не весело. Педиатрия. Чихая, что случилось? Я
Вспомнила, что мне нужно это вернуть. Ну, Бравастик меня удивил. Его приняли в Каймэйсэй. Большинство ребят бы не смогли бы совершить такой подвиг, неделю за неделей, отдавая Каруте. О, падающая звезда! Где? Не заметила? Ну что такое? Я просто в ярости. И дедушка Очкарика, божественный мастер, известный во всем мире Каруты. Мастер? Когда я увидел его игру, я сразу понял, что игре его научил дедушка. Думаю, Арата за него страшно волнуется. О, еще одна падающая звезда! Что? Шучу. Что? Противный вы, доктор! Противный! Я бы очень расстроился, если бы ты ушла. Это лишь временное перемирие. Турнир по Каруте, начальная школа. Я внес вступительный взнос, а ты написал заявление. Знаю. Но Чихаи здесь нет. Ты как? Ну, какой-то мелкий турнир для тебя расплюнуть. Неа. Полный мальчик, с которым мы встречались в первом раунде, среди фаворитов национальных соревнований. Не уверен, что в таком состоянии смогу его одолеть. А теперь мы начинаем первый раунд. Чихая? А, вот ты где. Вот, это тебе. Что это? Сегодня с утра заходил Маша, мой мальчик в очках. Команда Чихаи. Точно? Разве ты не говорила, что сегодня куда-то собираешься? Постой, Чихая? Чихая еще не пришла? Они же играют 1 на 1, так что если они оба победят, все будет хорошо. Я рассчитываю сегодня одолеть Ватаю. Значит, твой напарник испугался проигрыша и сбежал? Закрой помойку, Жарабас. Чихая просто опаздывает. Но ведь ее нету. Говорю же, она придет. Пойду куплю булочек со свининой. Булочки будешь покупать после того, как я тебя уделаю. Чихая? Чихая! Опаздываешь, Чихая. Просто я на железнодорожном переезде на 20 минут застряла. Я на вас очень обиделась. Взяли и бросили меня одну. Но ведь не только мне одиноко. Весна пришла, и цвет увидела она. Знай, разлучница судьба, пусть то время, что в разлуке мы с тобою станет яркая и бурная. Получилось! Карточек почти не осталось. Осталось только 100 карточек. Хочу, чтобы это все не кончалось. Хочу, чтобы это все не кончалось. Эй, ты как? Вот, надень. Тайчи. Я хотела, чтобы Чихая завоевала этот приз. Прости, если бы я только выиграл свой матч. Тайчи, прости! Чихая, скажи что-нибудь. Так хотела. Я так хотела, чтобы вы еще больше сыграли в Каруту. Так что ты плачешь? Было ведь так весело. Выпускной вечер начальной школы. Давай сфотографируемся, Чи. Вот так. Ей! Пиджаки, небось, в Каймэйсэй пойдешь? Чи, давай с нами сфоткаешься. Давайте все вместе сфотографируемся. Арата, я хотела бы попрощаться с домовладельцем. Можешь пойти домой и упаковать вещи? Завтра мы уезжаем, так что тебе лучше все собрать. Команда Чихаи. Арата! Чего это ты один домой пошел? Сыграй со мной, Арата! По-серьезному! А? Или ты собираешь вещи? Даже если бы я играл с 5-летним ребенком, пощады бы не было. Берег на Нивы. Тайчи, отстой. Заткнись. Следуй схеме 4-3-1-5. Знаю. Нужно делать в определенных местах паузы. Весна пришла,
И цвет увидела она. После многих лет страх не полнится, когда ветер шлет. Говорил же. Победа будет за мной. Давай сыграем. У меня есть для этого запись. Стать мастером Каруты — моя мечта. Я не проиграю. Я же все-таки благодаря тебе полюбила Каруту всей душой. Яркая и страстная. Одновременно. Если оба игрока касаются карточки одновременно, то она отходит той стороне, на которой находится карточка, так сказал доктор. Я победила. Ну уже отпусти. Это моя чихая. Спасибо. Спасибо, что играли со мной. Чихая, Тайчи. Но вряд ли мы снова с вами увидимся. Почему? Пока у нас есть Карута, мы всегда будем рядом друг с другом. Пока мы играем, мы всегда будем вместе. Обязательно! Продолжение следует. Перевод на русский Адвантаж. Текст читали Ника Ленина и Анкорд. Отдельное спасибо Нео. Видео предназначено для бесплатного домашнего ознакомительного просмотра с сайта anidap.com. Релиз не для продажи. 思いもしなかった